консультантов, и я бы э, на этот вопрос начал бы отвечать все-таки с типовых стратегий, да, которые будут применяться э, теми игроками, которых мы увидим в электоральном поле Киева. Э, я абсолютно согласен с коллегами в том, что оппози... э, та, скажем так, часть политикума, которая пришляет себя сейчас к оппозиции, э, она будет играть прежде всего на своих партийных брендах. Э, накачка противостояния, э, отрицание действ... деятельности власти, и, в принципе, исходя из этого, я вот позволю не согласиться с коллегами, которые говорили о том, что позавчерашняя зарисовка у КМДА была выгодна партии регионов, она все-таки была выгодна прежде всего оппозиции. Почему? Потому что она закладывает, она демонизирует снова-таки власть и э, закладывает определенную э, скажем так, бомбу и разлегимитизирует и саму э, громадскую раду при КМДА и э, последующее вот, течение, я думаю, выборов. То есть, скажем так, создает некий фон к этому. Соответственно, из этого мы можно прогнозировать что и деятельность штабов оппозиционных партий будет строиться по такому сценарию нас обижают наших бьют давайте голосуйте за нас если так очень просто если говорить о тех игроках в ну, прежде всего, деятельность партийных штабов, которые являются ну, фактически партией региона, да, собственно, ну, наверное, коммунисты, хотя я не знаю, на что они надеются, но может быть. Потому что парламентские выборы 2012 показали, что все может быть. Они будут играть в чистом виде на красивом, понятном собственно, освоении местного бюджета. На на покраске лавочек. Ради бога, извините, а что значит коммунисты не знают на что